Неволя. Читает стихотворение Валерий Янков. Вот, роскошная избушка. Вы хотели б день прожить? Здесь камин и не игрушка. Можно у него спросить. Что желаешь ты, скажи-ка? И доволен ли судьбой? Много ли гостей встречает? Наслаждаются тобой. О, не рви-ка мою душу! Вот бы 100 лет назад именитые пристали, их встречать я был бы рад. А теперь ведь скукотище. Глянь в окно, зима и снег. Ну к чему теперь жилище? Вот и жду весны привет. Как же рвется дух на волю, мне в просторы и в леса. Там горел бы, я не скрою, для друзей и для тебя. Сколько радости до боли слышит жизнь людей вокруг. Там народ иной ведь доли, им не нужен тут снег. Взоры их горят от страсти, лишь бы снова по тропе, прожигая километры, где привал их ждет теперь. У костра пылают взоры, жизнь листает свой наряд. Там завидуют им горы, что в мечтах давно не спят. Да, не весел ты, я вижу, но пришел я не один, и друзей, родных по крови ты увидишь не с картин. В них и жизнь, и страсть иная, в них судьбы водоворот. Оттого мечта любая открывает небо свод.